Здравствуйте, мои дорогие зрители! Я рада приветствовать вас на моем канале. И сейчас я хочу показать вам вот такие три бутылочки. Они, одна вот еще полная, две другие пустые. Но пустыми они будут все три абсолютно. А сейчас здесь остаток от микстуры, которая оказалась осевшей на дно, то есть ее перед употреблением нужно очень-очень хорошо взбалтывать, но как ни старались, все равно на дне что-то осталось. Ну и так как понемножку и подкашливаем, и всяко разно у нас тут проявляются не совсем хорошие последствия наших экскурсий, где кому-то ухо продуло, кому-то глаза испортила на нет. Вот сейчас это просто-напросто допьем в течение дня и на утро. Что же это такое? Это настойка на основе эмблики индийского крыжовника. Вот это очень известная компания тайская, которая готовит природные такие препараты для здоровья. И мы заказывали уже в интернет-магазине такую микстуру. Микстура... Вот если о чем-то можно говорить чудодейственное, то этот продукт относится как раз к такому. Мы очень часто привозим шарики на основе эмблики. Они бывают двух разных формул, первой и второй. Вторая отличается более кислым вкусом, вот это как раз менее кислая. И в жидком виде этот препарат тоже продается. И чтобы не везти домой стеклянные бутылки, во-первых, это тяжело, во-вторых, даже если упаковано в коробку, то мало ли что произойдет. Мы решили в 300-граммовую бутылочку, фирменную бутылочку Анекстура, перелить содержимое вот этих вот бутылок и транспортировать будем именно так. Дома сейчас началась зима и такая очень активная и достаточно агрессивная. Холодно, ветер, кто-то непременно будет кашлять, и дома разлив по соответствующим емкостям в 3 семьи это уйдет, или в 4, как уж там получится. Думаю, что за достаточно короткий срок это будет с пользой использовано, выпито, принято, оздоровлен будет организм. Ну, а мы вот эти бутылочки здесь оставим, чтобы не везти с собой лишнее. Так что кто-то может последовать нашему совету, если вам не нужно это везти в огромном количестве. Ну, еще раз говорю, что вот этот вот остаточек в течение дня мы его просто-напросто выпьем. Здесь небольшая концентрация, это то, что на дне оставалось, но думаю, что польза будет большая. Спасибо за внимание, всего доброго, до свидания.